усіх глядачів телеканалу «Гамма» на часі програми «Наголос». В Україні стартувала додаткова турова імунізація проти поліоміеліту. Утім, чимало медичних експертів до масової вакцинації ставляться скептично. Зокрема, у громадській організації Ліга захисту громадянських прав кажуть, імунізація проти поліомієліту це злочин проти українського народу. Чому так? Запитаємо у президента організації В'ячеслава Костилєва. Доброго вечора, пане В'ячеславу. Ну власне, давайте розпочнемо спочатку. Все розпочалося з двох випадків, які сталися у Закарпатті. Власне, сказали, що це недуга поліомієліт. Угу. Зокрема. Чи можно говорити про массовість захворювання зараз? Ну, вы слышали о двух э, случаях. Э, ну, для начала я скажу, во-первых, э, нам преподносят как нечто какое-то уникальное событие, что у двух э, детей э, случился вот, э, паралич. На самом деле, в среднем около ста параличей каждый год в Украине фиксируется. Повторяю, каждый год. Кто-то об этом знал? Конечно же, нет. Потому что не нужно было никаких, скажем так, вариаций делать с вакцинами. Существует более 50 вирусов, вызывающих паралич. Так называемые полимелитоподобные. В том числе и вакцина то есть тот, который, в общем-то, пошел в социум из вакцины. Вот что нам сообщают, что этот вирус именно такой. Но как же все было, если вы помните? Существует заявление официального лица, губернатора Закарпатской области, который еще в начале сентября заявил две серьезные вещи, которые, казалось бы, должны инициировать расследование. А он в прокуратуру, в общем-то, и обратился. Но не только прокуратуры, но и СБУ, потому что, в общем-то, это дело... Э, национальной безопасности что было первое господин Москаль заявил что во первых э, украинские медики в закарпатье провели тщательный анализ всего что произошло и определили что это не был полиомиелит это было по -по -то, то самое полиомиелитное -по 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 подобное заболевание да? вот двух детей и что важно эти заболевания не были связаны между собой, что исключает вспышку как таковую, потому что вспышка это связанные между собой заболевания. Они не были связаны. И второе заявление, очень важное, что на медиков из, Минс, из МОЗ оказывалось давление с целью заставить фальсифицировать данные анализы. Их заставляли дать диагноз полиомиелит. Зачем это делалось, мы можем увидеть по тем событиям, которые произошли чуть позже. Закарпатские медики не прогнулись Низкий им поклон. После этого МОС вместе со своими верными соратниками, международным аферистом ВОЗ, и родили этот диагноз. который сейчас фігурує везде. Ну, власне, ось ця всесвітня організація оголосила про те, що в Україні епідемія поліомієліту. Але ж ми знаємо ситуацію з курячим грипом, коли говорили про масовість у заво... зі свинячим грипом да. про масовість объявлена... і фармацевтичні компанії, скільки тоді Совершенно заробили грошей. Тож цій організації з ваших слів можна не дорівати, Была... не довіряти. Об'явлена пандемія найвищої категорії опасності. Ви представляєте собі, що це таке? Це майже апокаліпсис Оказалось, что на самом деле это все фейк. Оказалось, что э, их специалисты, которые в инициировали эту пандемию, объявление пандемии, получали деньги от фармкомпаний. Огромное количество э, лекарств было закуплено вообще пустую. Огромное количество вакцин пострадало огромное количество людей, в том числе беременных женщин, выкидыши. Кто-то за это ответил? Нет. В Совете Европы их назвали международными аферистами. Эта афера была названа аферой века. И сейчас нам предлагают не верить своим медикам, а верить этим международным аферистам. Но мало того, окей, давайте примем то, о чем они говорят. А что они говорят? Они говорят, что это вирус, который мутировал из вакцинного вируса. Я еще раз, так сказать, акцентирую внимание, что даже из их слов основа этого вирус. То есть когда-то детей вакцинировали, и эти дети, он в их, в их организме мутировал, и теперь он там где-то гуляет. То есть для того, чтобы защитить от того, что они уже вакцинировали, они решили провести. І ще болі масово. Пане вакцинацию. В'ячеславе, а що говорити взагалі про вакцину? Оскільки я знаю, там також проблема. Що мало з них були розморожені, а потім знову заморожені. Є з вакцинами я взагалі детектив на самом деле. А, значит, 30, -го, 30 -го апреля вони прибули в аеропорт в Україну і 22 дня дні лежали в таможеному терміналі. Полтора миллиона живой вакцины изначально были разморожены. По какой причине не виду? Конечно же, это неизвестно, но суть в том, что сейчас можно говорить о том, что была разморожена вся вакцина в итоге, потому что 22 дня ее никто не забирал из терминала. Даже после разморозки эту вакцину обязательно нужно хранить в холодильнике, она, естественно, лежала вне холодильниках. То есть э, условия транспортировки были нарушены. И что расцвело, что там проросло в этих живых вакцинах? Они живые, никто не знает. Как изменились их свойства, этого никто не знает. Но то, что я услышал в последний раз совсем недавно, от э, главного иммунолога Киева, был на эфире, вот, в общем-то показывает какая сейчас у них как они выстроили свою линию защиты они говорят что 21 мая прибыла инактивированное 1,1 миллион инактивированное, да а, а уже в октябре прибыла живая и что ничего этого не было что это все неправда что у них есть что у них есть все документы, говорящие о том, что они правы. А вы бачили закрывать документы? Нет, я только слышал, конечно же, только на словах от человека, которому я совсем не доверяю, потому что он является тренером ВОЗ. Главный иммунолог Киева, мало кто знает, является тренером ВОЗ. Он от них получает деньги. Он тренирует других, как убеждать, как агитировать за вакцинацию. Понимаете, то есть э, доверить таким людям, в принципе, э, все, что касается вакцин, это то же самое, что доверить охрану сметаны котам. Вот примерно это же самое происходит и у нас. Абсолютно заангажированные люди занимаются этим. Вот. А кто будет заливать наставить ответственность, что это будет снова... Никто. К сожалению, из того, что я из того, что мне становится постепенно известно, я могу сделать вывод. Конечно же, я не могу это документально подтвердить, вот, но мне становится понятно, что, скорее всего, все это крышуется на самом высоком правительственном уровне. Что существуют некие договоренности, потому что люди ничего не боятся. Так откровенно нарушать законодательство, Почему мы говорим о нарушении? Потому что на пустом месте было инициировано. Даже если принять во внимание, что правда, вот то, что говорят э, ВОЗ да, о, об, этих, скажем так, об этих заболеваниях, это два несвязанных между собой э, случая заболевания. Поэтому априори это не может быть вспышкой. Поэтому априори это не может быть поводом для начала такой массированной вакцинации. А что такое массированная вакцинация? Это массовая операция на иммунитете, когда э, практически все делается в конвейерном режиме, когда невозможно отследить э, поствакцинальные реакции, потому что это все делается быстро, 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 быстро. Когда, э, скажем так, Вероятность посукциональных реакций увеличивается на порядок, потому что это несколько вакцин подряд, несколько вакцинаций подряд. И даже, скажем так, производитель говорит о том, что если это несколько вакцинаций подряд, то вероятность, скажем так, реакций, вероятность заражения от привитых вырастает, в общем-то, несколько раз. То есть привитые дети могут заражать окружающих таким и э, таким образом параличи могут возникать и у них, у этих привитых детей, и у тех, кого они заразят, и все это огромное количество, в общем-то, этого возбудителя сейчас вбрасывается в социум. Я не вижу в общем-то, логики, кроме выполнения какого-то заказа. Для Но, чего? Ну, третий вакцинации проходит. Что сейчас происходит в регионах? В общем-то, знают ли лекаря с проблемой? У нас, слава Богу, я говорю, слава Богу, потому что наша организация уже в течение 10 лет последовательно выступает против этого массового, бездумного вмешательства в организм людей. Я говорю о вакцинации. В общем-то, вот. И слава богу, у нас высокий уровень недоверия. Поэтому говорить о том, что они прививают вот прямо по плану всех, не приходится. Возможно, это недоверие в и убережет, я надеюсь, Украину, наших детей от катастрофических последствий. Ну власне, ви говорите, що вакцинація може привести до летальних випадків. Умоз говорить, що вакцинація на паки потрібна. Що громадянам у такому випадку робити? Ну, Стрічі як вберегти своїх дітей? Адже це життя для того багатьох щоб, мільйонів українських для того, щоб ви дітей. Поня... для того, щоб ви розуміли, яка ложь сходить от тих, хто агітірують. У мене вот інструкція к вакцини. А, і ну, очень, очень коротко здесь, а, які можуть бути а, последствия. Може спостерігатись постракціональний параліч як наслідок можливого відновлення віроленності вірусу в організмі щепленого або нещепленого, що знаходиться у близькому контакті нещодавно щепленим. Ускладнення може спостерігатись в інтервалі від 4 до 8 тижнів після проведення щеплення. Черным по белому в инструкции производителя. Вы где-то слышали такое от тех, кто агитирует? Нам пытаются сказать, что это просто, ну божья роса, которая э, главный иммунолог Киева э, господин Лапей э, рассказывает о том, что это в принципе не аллерген, потому что э, там нет ни амброзии, ни шоколада. Я не верю о том, что человек такого уровня не понимает, какую чушь несет. Это значит сознательный обман. Потому что здесь находится только три антибиотика. И в противопоказаниях к вакцине сказано, что противопоказания, то есть нельзя делать детям, это смертельно опасно. Если у них есть аллергия на стриптомицин, неомицин, полимиксин Б. То есть кто-то проверяет детей, если у них это противопоказания? Конечно же нет. Это значит, что каждый укол это русская рулетка. А так как это многотуровая, скажем так, и массовая вакцинация, это не просто русская рулетка. В этом барабане три патрона. Вероятность намного выше того, что где-то что-то выстрелит. Кроме того, в противопоказаниях сказано о гиперчувствительности к какому-либо компоненту вакцин. А что такое вакцин? Вакцина это агрессивные скажем, агрессивные вещества, многокомпонентные, в которых есть и инородный белок, а инородный белок, любой инородный белок, уж тем более живой, это всегда возможность элементарного анафилактического шока, аллергической реакции, потому что мы не знаем, как отреагирует. Также противопоказанием является, это очень важно, является пониженный иммунный статус, а мы знаем, Какие у нас сейчас больные, не скажем так, нездоровые детки, что практически у каждого второго пониженный иммунный статус. То есть, если следовать этой инструкции, то практически не осталось бы детей, которых можно прививать, не только этой вакциной, а в принципе делать прививки. Поэтому все прививки у нас, де Юре, происходят с нарушением закона, с нарушением всех внутренних инструкций, потому что по внутренним инструкциям врач обязан предупредить того, кого он прививает, или его родителя, о том, о возможных последствиях негативных вакцинаций. Пане В'ячеславе, на жаль, шкода, що все ж таки моз працює не на українській. На no. щас вичерпався. Дякую, що ви сьогодні були гостем нашої програми. Дякую вам, шановні телеглядачі, що були з нами. Нагадаю, сьогодні гостем нашої програми був президент громадської організації Ліга захисту громадянських прав Ячеслав Костелів. Говорили про ризики імунізації проти поліомії літу. Ми ж з вами зустрінемося вже завтра у цій же порі. Залишайтеся на телеканалі Гама і на все добре! We'll oh,